अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं कि सहाबा की जमात Хазур говорит, обетованный Мессия, мир ему, писал: «Не считайте общиной сподвижников только тех, кто уже завершил свой жизненный путь. Есть еще одна группа сподвижников, о которой говорит священный Коран, и которые будут с тем человеком, кто будет отражением Ахмада». Хазур здесь поясняет, Ахмад — это одно из имен святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, а его отражением является обетованный Мессия, мир ему. Как сказано в священном Коране, «И воздвигнет он посланников других из них, которые еще не присоединились к ним». Сура Аль-Джумуа, аят 4. Хазур вновь поясняет, не надо считать сподвижниками только тех, кто жил во времена святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Те люди, кто видел обетованного Мессии, мир ему, дали ему обет верности, получили пользу от общения с ним и благодаря этому увеличились в вере и убежденности, тоже причисляются к общению сподвижников. अब मज़ीद फरमाते हैं कि इस आयत के मुतालिक मुफस्सिरों ने मान लिया है कि ये मसीह मऊद की जमात है. Большинство толкователей священного Корана соглашаются с тем, что в этом аяте говорится об общении обетованного Мессии, мир ему. Из слов Минхум, из них можно понять, что они будут похожи на сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, своим внутренним духовным миром и получением изобилия духовных милостей. Таким образом, те люди, которые получали изобилие духовной милости обетованного Мессии, мир ему, безусловно, занимают особое положение. Каждый из них является для нас примером, говорит Хазур. Их праведность, богобоязненность и произошедшие в них духовные преобразования достойны того, чтобы мы брали их для себя в качестве примера. Большим счастьем для нас является то, говорит Хазур, что события из жизни сподвижников обетованного Мессии, мир ему, дошли до нас.
सहाबा की Благодаря этому мы знаем, как проходили собрания с участием обетованного Мессии, мир ему, и какие события на них происходили. ये रवायात पेश करूंगा। Я, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, время от времени рассказываю повествование из жизни сподвижников обетованного Мессии имама Махди, мир ему. И сегодня я тоже расскажу некоторые повествования или случаи из жизни сподвижников обетованного Мессии, мир ему. अल्लाह ताला ने आपके सहाबा Повествование из жизни тех сподвижников, жизнь которых совершенно изменилась благодаря воспитанию их обетованным Мессией, мир ему, и просвещению их сердец тем светом, который он получил от своего повелителя, Мухаммада Избранника, печати пророков, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, за которым он следовал. И благодаря этому каждый из подвижников, был он богат или беден, грамотен или неграмотен, каждый из них был украшен необыкновенной духовной красотой. तो वो अपनी एक शान रखता है। खिदमत दीन का Их упование на Аллаха было тоже необыкновенным, и чувство служения религии было бескорыстным и очень ярким. कुरान करीम से ताल्लुक है तो उसमें भी गहराई है, एक मोहब्बत है, एक प्यार है। और फिर खुदा ताला В этих повествованиях говорится о том, какую глубокую связь со священным Кораном имели сподвижники обетованного Мессии, мир ему, как они любили эту священную книгу, и как сам Всевышний Аллах научил их Корану, а также о том, как Всевышний Аллах даровал их умам и сердцам пониманием сути вещей. И все это указывает на то, какую глубокую связь со Всевышним Аллахом они имели, и на то, как он относился к ним так, как относится к приближенным к нему. ऐसा सलूक В этих повествованиях говорится о том, как обетованный Мессия, мир ему, научил своих сподвижников отвечать на вопросы кратко и точно. फिर इन रवायत Он научил отвечать на вопросы противников короткими предложениями, которые являлись теми доводами, посредством которых были одержаны победы над противниками. इनको मसाइल के हल का तरीक सिखाना, मुख्तसर फौरी फिक्रों में फौरी तौर पर किस तरह जवाब देना है ये बताना, मुख्तसर फिक्रों में ऐसी तरबियत जिससे मुकाबल का दलाइल व ब्राहीन से मुकाबला कर सकें। बस बहुत ही खुशकिस्मत थे वो लोग Насколько же счастливы были люди, говорит Хазур, которые через 14 веков после святого пророка, мир и благословение да пребывают с ним, застали время его искреннего слуги, самозабвенно любящего его. जैसा कि मैंने कहा इस रवायात से बात Теперь, говорит Хазур, я приведу несколько повествований из книги повествований сподвижников обетованного Мессии, мир ему. मौलवी सूफी अतामो मसायब रज़ी ताला अन्हु बयान करते हैं Хазрат Маулви Суфи Мухаммад, да будет доволен им Аллах, повествует. Я прочитал в газетах, что обетованный Мессия, мир ему, приезжает в Джехлум, но я знал, что мне не разрешат туда поехать. Хазур поясняет, потому что он работал где-то. मुलाजिम थे। Но я имел сильное желание поехать туда. घर वालों को मैंने कहा Я сказал своей семье, что обетованный Мессия, мир ему, уже приехал в Джелум, и завтра, в воскресенье, я уезжаю туда, но вы никому не говорите об этом. वक्त गाड़ी का बिल्कुल तंग था और 3 मील पर स्टेशन था। И когда до отправления поезда оставалось уже мало времени, а до вокзала было 3 мили, дорога шла в горы, и уже наступила ночь. पर चलना मुश्किल था, लेकिन У него было такое сильное желание добраться до Джелума, чтобы встретиться с обетованным Мессией, мир ему, что он вышел из дома ночью. कि मैंने खुदा पर तवक्कुल किया И далее он пишет. चल पड़ा। Я вышел из дома ночью, уповая на Бога, и по какому-то совпадению все 3 мили путь мне освещал свет. शायद कोई Вероятно, это был какой-то путник, который шел передо мной. होगा और С помощью Аллаха я прошел эту гордую дорогу очень быстро. तय किया। अब ये तो यही Хазур поясняет, он говорит, что всю дорогу ему освещал свет. Возможно, это был человек, который шел перед ним, но если человек вышел из дома, уповая на Аллаха и желая встретиться с обетованным Мессией, мир ему, то, безусловно, сам Всевышний Аллах устроил для него так, что весь его путь освещал свет, и он прошел этот путь очень быстро. कहते हैं जब मैं स्टेशन पर पहुंचा तो गाड़ी बिल्कुल तैयार थी, टिकट लिया और जेलम पहुंचा।
Далее этот человек рассказывает: когда я пришел на вокзал, поезд уже был готов отправиться. Я купил билет, сел в поезд, и сразу же после этого он тронулся. Я доехал до Джелума и имел честь встретиться с Хазуром, обетованным Мессией, мир ему. Вот на этом собрании присутствовал человек по имени Сет Ахмад Дин, который сказал мне: было бы хорошо, если бы вы прочитали одну из своих религиозных поэм. Потому что когда он дал обет верности обетованному Мессии, он сочинил поэму и отправил ее обетованному Мессии, мир ему. Именно эту поэму его попросили прочитать. И он говорит: хорошо, я прочитаю ее, если Хазур разрешит. После того, как обетованный Мессия, мир ему, дал разрешение, я с большим вдохновением прочитал это стихотворение. И после того, как я прочитал стихотворение до конца, один из присутствующих попросил у меня это стихотворение. Я сказал ему, что прочел по памяти. После того, как я закончил чтение, обетованный Мессия, мир ему, сообщил нам одну вазифу, и это была та самая вазифа, о которой он написал в своем письме. В своем письме к обетованному Мессии, поясняет Хазур, он спросил у обетованного Мессии, мир ему, какую вазифу ему следует читать. Обетованный Мессия, мир ему, в ответном письме сообщил ему об одной вазифе. И далее он говорит: когда я попросил обетованного Мессии, мир ему, дать мне какую-нибудь вазифу, он дал мне ту же самую вазифу, которую порекомендовал в своем письме. Я очень удивился его острой памяти. Обетованный Мессия, мир ему, сказал о вазифе: вы попросили у меня вазифу, и вам не нужна никакая вазифа. Читайте чаще Дуруд Шариф и Аль-Хамд Шариф, то есть суру Аль-Фатиха. Много читайте молитвы истихфар и спрашивайте прощения у Аллаха, и регулярно читайте священный Коран, глубоко вникая в него смысл. Это и есть та вазифа, которая является секретом всех успехов. Я, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, 5-й халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, то же самое советую многим людям, которые спрашивают у меня, какие молитвы им следует читать. В одном из своих писаний обетованный Мессия, мир ему, советовал: читайте «Ля хавлю ва ля кувата илля билляхи али лазим». Нет мощи и силы ни у кого, кроме Аллаха Всевышнего Великого. Эту молитву надо читать как можно чаще, потому что она приближает человека к Аллаху. Следующее повествование от Хазрата Халифа Нуруддина из Джамму. Пусть имя этого человека не вводит никого в заблуждение, говорит Хазур. Это человек не первый халиф обетованного Мессии, а другой сподвижник обетованного Мессии, мир ему. Он повествует: однажды я пошел пешком в Кашмир через Гуджрат. В лесу недалеко от Гуджрата я совершил молитву, и после нее я воззвал к Аллаху с мольбой: Аллахумма инни аузубика мин алхами валь хусни. О Аллах, я прошу твоего убежища от всякого горя и печали. Я произнес ее с большим чувством и рыданиями. После этого Всевышний Аллах устроил так, что я никогда не испытывал затруднений в своем уделе. Несмотря на то, что у меня не было большого бизнеса, я получал 1000 рупий из невидимого. После того, как эти люди давали обет верности обетованному Мессии, мир ему, благодаря его духовной силе, в них происходили такое глубокие духовные преобразования, что они начинали молиться с большим чувством. И после этого Всевышний Аллах принимал их молитвы удивительным образом, говорит Хазур. Этот сподвижник обетованного Мессии молился о том, чтобы не пришлось никому обращаться за помощью, чтобы он не испытывал никакого горя и печали. И он пишет, что после этого, по милости Всевышнего Аллаха, он никогда не испытывал затруднений. Миан Шарафат Ахмад, рассказывая обстоятельства жизни своего отца, Маулви Джалалуддина, да будет доволен им Аллах, повествует: Маулви Сахиб был человеком, уповающим на Аллаха. Он говорил: в чем бы мы ни нуждались, Всевышний Аллах сам предоставлял нам это. Мы уповали только на Аллаха. Нам не нужно было никого ни о чем просить. Он рассказал, что в 1918 или 1919 году комитет управления общины принял его на работу и назначил ему ежемесячное пособие в 25 рупий. В то время зерно и другие продукты стоили дорого.
И в то же время Мунши Фарад Али Хан был руководителем финансового отдела общины. Однажды он сказал отцу: «Вы работаете очень усердно, потому что вы получаете за это зарплату». फिरोजपुर में थे। Отцу это очень не понравилось, и он сказал: साहब उनके मातहत «Я так работаю, потому что я посвятил свою жизнь служению религии, а зарплату мне назначала сама община. Я не просил ни у кого платить мне зарплаты». Затем он сказал руководителю финансового отдела: «Отныне я не буду брать плату за свою работу». Руководитель финансового отдела спросил: «А ты будешь работать так же усердно, как в то время, когда ты получал зарплату?» Отец ответил: «Я буду работать еще более усердно и с полным повиновением». Усердие в работе и повиновение не связаны с заработной платой. कि मैंने क्या Эти слова означают, говорит Хазур, что он совершал бы свое служение независимо от того, получал бы он деньги или нет. किया है, वो तो Далее он рассказывает: मैंने तो नहीं मांगा, मेरा तो कोई मुतालबा नहीं। अब कहने लगे, मैंने नादर बैतुल माल को कहा कि मैं अब नहीं लूँगा, ये लाऊंगा। तो खान साहब फरमाने लगे, नादर बैतुल माल थे, कि काम पहले की तरह करोगे या अपनी मर्जी से करोगे, तनख्वाह तो नहीं लोगे लेकिन काम भी करोगे कि नहीं उसी तरह जिस तरह पहले मेहनत से करते थे। तो मौलवी जलालुद्दीन साहब ने कहा कि पहले से भी ज़्यादा तनदही से और कामिल इताअत से काम करूँगा, मेहनत भी ज़्यादा करूँगा पहले से और पूरी इताअत के साथ काम करूँगा। काम और इताअत का तनख्वाह से कोई ताल्लुक़ नहीं, ये मिले ना मिले, मैं तो दीन की खिदमत करनी है। ये कहते हैं कि ये बात कहकर मैं अपने Далее рассказчик повествует. После этого он сразу отправился в путешествие с целью проповеди. В то время, говорит Хазур, проповедники не имели никаких средств передвижения, поэтому путешествовали пешком. रास्ते में ये ख्यालात आने शुरू हो गए, Во время путешествия у него возникла мысль: कट जाता था जो те деньги, которые я получал за свою работу, позволяли мне удовлетворять мои потребности, но теперь я не получаю зарплату, а продукты сильно вздорожали. Как я буду жить дальше? И теперь посмотрите, говорит Хазур, что сделал Аллах в ответ на его размышления. ये ख्यालात आ रहे थे। Он пишет: «Вдруг я услышал сильный раскат грома, и это очень сильно напугало меня. उनसे कैसा सलूक Я понял, что в этом звуке содержалось для меня послание. Неужели ты родился, вырос и прожил всю свою жизнь до этого только из-за того, что получал зарплату?» कि नागहां एक गरज की सी आवाज आई, एक खौफनाक गरज की आवाज आई। После того, как я услышал этот громкий раскат грома и содержащееся в нем предупреждение, я с большим смирением сказал: «О мой Всевышний Создатель, я не нуждаюсь в их зарплате, и она не имеет никакого значения по сравнению с Твоим величием». क्या तनख्वाह लेकर तुम इतने बड़े После этого сам Всевышний Аллах заботился обо мне так, что все обстоятельства моей жизни складывались очень успешно. बड़े हो, यहाँ तक पहुंच Хан Сахиб был моим давним другом, и эти слова о зарплате он сказал в шутку. Но эти слова стали причиной разрушения моего идола зарплаты. हम गम कफूर हो गए और मैंने निहायत ही आईजी से अर्ज की कि या बारी ताला, मुझको इनकी तनख्वाह की क्या ज़रूरत है, तेरे मुकाबले में ये क्या हस्ती रखते हैं। इसके बाद मेरा वक्त आगे से भी अच्छा गुजरने लगा। कहते हैं उसके बाद फिर ऐसा हुआ कि अल्लाह ताला ने इस तरह संभाला कि पहले से ज़्यादा अच्छे हालात हो गए। कहते हैं मौलवी साहब बयान किया करते थे कि खान साहब मेरे पुराने दोस्त थे। ये लफ्ज़ वैसे ही उनकी ज़ुबान से निकल गया मजाक में, जो कि बाद में तनख्वाह वाले शिरक को तोड़ने का बायस बना। ये भी शिरक मेरे से निकल गया इस वजह से। फिर हज़रत मौलवी जलालुद्दीन साहब मरहूम के हालात बयान करते हैं, बेटे जी लिखते हैं। В другом повествовании, рассказывая о жизни Маулви Джалалуддина Сахиба, его сын Миан Шарафат Ахмад пишет: हज़रत मौलवी नूरुद्दीन साहब जुआ खेल रहे हैं। «Мой отец видел во сне, что Хазрат Маулви Нуруддин Сахиб играет в азартную игру, и он рассказал свой сон обетованному Мессии, мир ему. हुजूर ने फरमाया मौलवी साहब, यानी मौलवी जलालुद्दीन साहब को, कि मौलवी साहब Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Да, Маулви Нуруддин Сахиб играет в азартную игру, но с Богом. Его жизнь похожа на жизнь играющих в азартные игры. Он тоже все ставит на кон, ничего не оставляя для себя. Он заключает сделку с Аллахом и жертвует всем на пути Аллаха. अपने पास कुछ नहीं रखते। Мирские люди играют в азартные игры ради получения мирских выгод, в то время как Нуруддин Сахиб играет в эту игру, чтобы улучшить свою нынешнюю жизнь и жизнь будущую». दोनों फिक्रों में से कोई फिक्र न रखा।
Мы знаем, говорит Хазур, что в жизни первого халифа было много событий, которые свидетельствовали о том, что Всевышний Аллах сам удовлетворял его нужды и о том, какое высокое положение он занимал в служении религии. जुआ में दाव पे लगाते हैं ना हज़रत खलीफा अव्वल के बारे में फरमाया कि ये अपनी दुनिया और आखिरत दोनों चीज़ों को संभालने के लिए अपना पैसा अल्लाह ताला की राह में खर्च करते हैं और फिर जैसा कि हम जानते हैं हज़रत खलीफा मसीह अव्वल की ज़िंदगी के वाक़यात बेशुमार वाक़यात हैं किस तरह अल्लाह ताला ने उनकी हर दुनियावी ज़रूरत पूरी की और बेइंतहा पूरी की. В следующем повествовании Хазрат Суфи Гулам Мухаммад, сын Миана Вали Мухаммада, рассказывает, что он сдал экзамен на получение степени бакалавра в Пенджабском университете в 1912 году. После этого он спросил у первого халифа обетованного Мессии: «Теперь мне надо выучить наизусть священный Коран или продолжить обучение в университете и получить диплом магистра? Что из двух?» Халиф ответил: «Выучи наизусть священный Коран. Что значит в сравнении с этим диплом бакалавра?» После этого он выучил священный Коран за 6 месяцев. Когда он рассказал об этом первому халифу обетованного Мессии, он простерся ниц благодаря Всевышнего Аллаха. Вот такое воспитание получили сподвижники обетованного Мессии, мир ему. Таково было их повиновение и их отношение к священному Корану. Сначала этот сподвижник выучил наизусть священный Коран и только потом продолжил свое светское образование. В следующем повествовании Хазрат Саид Ахтаруддин рассказывает: «Поминание любимому значит не меньше, чем встреча с ним. Сердце любящего страстно желает поминать своего любимого, тем более, если любимый, посланник Всевышнего Аллаха, всемилостивого и милосердного, является отражением нашего любимого повелителя, благородного пророка, Мухаммада Избранника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и проявлением красоты нашего любимого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, которому мы повинуемся». Как можно не иметь сильного желания поминать такого великого человека, как обетованного Мессии, мир ему, и не наслаждаться поминанием его? Но я очень боюсь, что из-за того, что моя память ослабла, и утекло уже много воды с того времени, как я имел честь находиться в его обществе с конца 1902 по конец 1903 года, в то время, когда мне было только 24 года. Как теперь рассказать что-то так, что это соответствовало истине? В то время этот смиренный раб Божий и мой дядя, покойный Молви Саид Ахмад Хусейн, были только двумя гостями обетованного Мессии, мир ему, из Катака. В течение нескольких месяцев, когда мы жили у него, специально для нас готовились блюда из риса. Хазур поясняет, они были из такого района, где много едят риса. Далее он рассказывает: обетованный Мессия, мир ему, приказал покойному Миан Наджмуддин Сахибу, чтобы он оказал нам особое гостеприимство. Хазрат Саид Ахтаруддин в другом повествовании рассказывает: «Я был еще студентом, когда я слушал уроки о священного Корана первого халифа обетованного Мессии, и он проявлял ко мне любовь. Когда мои родители, мой отец и моя покойная мама, о, владыка мой, будь милосерден к ним так же, как они, когда воспитывали меня маленьким». Сура Бани Израиля, аят 25. Он продолжает: «Когда они сказали мне, чтобы я вернулся домой, этот смиренный раб Божий рассказал первому халифу обетованного Мессии, что ему будет трудно вернуться обратно из-за высокой стоимости транспортных расходов. Первый халиф обетованного Мессии сказал: когда ты соберешься в обратный путь, напиши мне, я пришлю тебе то, что необходимо на дорожные издержки». И далее он пишет: «В те дни молитвы совершались на крыше мечети Мубарак. И когда они поднимались по лестнице на молитву, первый халиф обетованного Мессии, положив свою благословенную руку на мое плечо, сказал: Ахтаруддин, я слышал, что ты изучаешь Коран у многих учителей. Помни, и бойтесь Аллаха, и Аллах учит вас». Сура Аль-Бакара, аят 283. Это и является главным условием для понимания священного Корана.
उन दिनों छोटी मस्जिद मुबारक के बलाई हिस्से में नमाज हुआ करती थी। आप रज़ी अल्लाह अन्हो जानब मशरिक पीछे से अपने मुबारक हाथों को इस आजिज़ के कंधों पर रखकर प्यार से फरमाया कि अख्तरुद्दीन, मैंने सुना है कि तुम कई उस्तादान बुजुर्ग से तुम कुरान करीम बहुत पढ़ा करते हो। कहते हैं उस वक्त मैं बहुत सारे उस्तादों से कुरान करीम पढ़ा करता था। तो पढ़ा करते हो वत्तकुल्लाह व युअल्लिमुकुमुल्लाह, ये फरमाया आपने खलीफा अव्वल ने इनको कि अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, अल्लाह तुम्हें पढ़ाएगा। बस कुरान करीम समझ कर पढ़ने की बुनियादी शर्त यही है। इन साहबा में बड़ा शौक़ था कुरान करीम पढ़ने का। बस खलीफा अव्वल से भी पढ़ा करते थे, दर्स लिया करते थे नौजवानी में, और दूसरे लोगों से भी पढ़ते थे। Сподвижники обетованного Мессии с большим желанием изучали священный Коран, и некоторые из них брали уроки у первого халифа обетованного Мессии и некоторых других учителей. Но подтверждение того, что Всевышний Аллах сам учит священному Корану богобоязненных людей, мы видим в сподвижниках обетованного Мессии, которые обладали большими познаниями священного Корана. कहते हैं Следующее повествование от Харуддина, сына Мусхакима Сахиба. Он рассказывает, что он дал обет верности обетованному Мессии, мир ему, в 1906 году, и в том же году имел честь встретиться с ним. Он рассказывает, что в один из дней обетованный Мессия, мир ему, находился в мечети, и в ней в то время не было света. Рядом с Хазуром, кроме меня, сидело еще несколько человек. लोग भी और खाकसार भी बैठा हुआ था। एक И один человек сказал: некоторые неахмадийские богословы говорят, что Иисус, мир ему, создал животных. Неужели это правда? В ответ на это обетованный Мессия, мир ему, сказал: шейх Сахиб, Бог является Творцом. Разве Иисус, мир ему, тоже является Творцом? Далее повествующий пишет: ответ обетованного Мессии, мир его, был краток, и он ничего больше не сказал на эту тему. Из-за того, что было темно, не было видно, кем был этот шейх, но после ответа обетованного Мессии, мир ему, он больше ничего не сказал. रिवायत करने वाले कि मुझे मालूम नहीं कि वो शेख साहब कौन थे, क्योंकि अंधेरा था, मगर वो शेख साहब फिर नहीं बोले। हुजूर ने दोबारा खुद ही फरमाया А обетованный Мессия, мир ему, продолжил: наши богословы в дискуссии должны использовать краткие предложения. Хазур поясняет: шейх Сахиб сказал, что неахмадийские богословы говорят: Мессия Иисус, мир ему, сотворял птиц и животных. Разве это не удивительно? А обетованный Мессия, мир ему, ответил на это: Бог является Творцом. Является ли Творцом Иисус? खालिक होना तो खुदा की सिफत है। Атрибут Создателя принадлежит только Богу. А эти люди, будучи мусульманами, совершают ширк, приравнивают к Аллаху других. Иногда такие короткие предложения бывают очень полезны, потому что из-за длинных предложений теряется суть. खलकमल हो जाती है। इसके बाद ये लिखते हैं, खैरुद्दीन साहब लिखते हैं कि मैं अपने गांव को वापस चला गया। मुझे कुरान शरीफ पढ़ने का बहुत शौक था। Далее Хайруддин Сахиб пишет, что он вернулся в свою родную деревню, и у него было большое желание изучить священный Коран. В своем сне он увидел, что обетованный Мессия, мир ему, сказал: приезжай в Кадиан, мы научим тебя священному Корану. Однако в то время, когда я увидел этот сон, обетованный Мессия, мир ему, уже скончался. Затем я видел еще один сон, в котором я переселился в Кадиан и находился в том месте, где сейчас располагается район Нусирабад. И вот я спускаю свои вещи на землю, говорит рассказчик, и спрашиваю: как называется это место? कि मैं हिजरत करके आ गया हूँ। И в это время я вижу, что с неба спускается что-то похожее на мяч, и из него раздается голос: место, где ты опустил на землю свои вещи, называется местом Авраама. इस मैदान में मैं अपना सामान उतार Это означает, что Всевышний Аллах сообщил этому смиренному, что одним из имен обетованного Мессии, мир ему, является также имя Авраам. एक शक्ल Далее он пишет: गोया कि वो कोई ठोस चीज थी जिसकी शक्ल और सूरत в то время я еще не знал о существовании стихотворения обетованного Мессии, мир ему, в котором он сказал: का नाम इब्राहिमी जंगल है। иногда я являюсь Адамом, иногда Моисеем, иногда Якубом, иногда Авраамом, у меня много потомков. हजरत साहब का То есть он сказал, поясняет Хазур, что Всевышний Аллах посредством этого голоса сообщил ему, что за одним из имен обетованного Мессии, мир ему, является имя Авраам. Таким образом, Всевышний Аллах посредством сподвижников обетованного Мессии, мир ему, доказал истинность слов обетованного Мессии, мир ему, и истинность его имен, которыми Всевышний Аллах называл его в откровениях, а также истинность самих откровений. हजरत मुसलमान के बातों की, नामों की, इल्हामात की ताइदाद भी आपके सहाबा के ज़रिए से अल्लाह ताला
नज़ारे दिखाता था ताइदाद के। फिर खैरदीन साहब मज़ीद फरमाते हैं कि मैं कसर नफसी से नहीं कहता, बल्कि हकीकत है कि मैं गुनाहगार Далее Хайруддин Захиб пишет: «Все, что я рассказываю не потому, что был святым человеком, а благодаря свету пророчества обетованного Мессии, мир ему, который сказал: «Я являюсь тем светом Бога, благодаря которому день стал сияющим». जिससे हुआ दिन आशका। Хазур поясняет: «Это естественно, что тот человек, который связан со светом, обязательно получит какую-то часть этого света. Каждый человек получает этот свет в соответствии со своими достоинствами». कि वो नूर अपनी अपनी काबिलियत के मुताबिक मिलता है। हमें ये Далее он пишет: «Мы не знали, что такое Ильхам, откровение, что такое Кашф, видение, и что такое Роя Садика, истинные сны. А после того, как мы дали обет верности обетованному Мессии, мир ему, мы не только узнали, что все это такое, но все они не сходят на нас». अब खुदा ताला के फजल Это было то духовное преобразование, говорит Хазур, которое он произвел в своих сподвижниках. Об этом мы много раз слышали в повествованиях о первом халифе обетованного Мессии, мир ему, когда его спрашивали: «Вы уже являлись известным богословом, что нового вы получили после того, как вы дали обет верности обетованному Мессии?» Он отвечал: अपने ऊपर वारद «Я получил много пользы от этого, но расскажу только об одной из них. ये इनकलाब था Раньше я видел святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним только во сне, а теперь я вижу его в видениях во время бодрствования. И это то духовное преобразование, которое произвел во мне обетованный Мессия, мир ему». आपको हज़रत मिर्ज़ा साहब की बैत में आके क्या मिला? तो खलीफा अव्वल ने जवाब दिया, देखो और तो बहुत सारे फ़ायदे हैं, वो तो हैं ही। एक फ़ायदा मैं तुम बता देता हूँ। पहले मैं आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार ख्वाब में किया करता था, अब आंखें खुली जागती हालत में, कशफी हालत में करता हूँ। तो ये इनकलाब है जो मुझ में मिर्ज़ा साहब ने पैदा किया। तो हज़रत खैरदीन साहब लिखते हैं कि अब हम हक़ुल यकीन के तौर पर इन बातों की हकीकत बयान कर सकते हैं। मसलन मैंने Далее Хайруддин Сахиб пишет: «Теперь мы можем рассказать о сути этих вещей на основе достоверной истины. Так, например, во время молитвы Зухр в мечети Мубарак я получил откровение, и это они, преуспевающие. В этом откровении мне сообщено Всевышним Аллахом, что люди общины преуспевающие. सो हम देख रहे हैं कि И те люди, которые кажутся обычными людьми, становятся успешными и преуспевающими. हो रहा है और उनसे अच्छे अच्छे काम भी हो रहे हैं। Они не только сами совершают добрые и хорошие дела, но их молитвы и мольбы обладают особой действенностью». अल्लाह ताला तेरा कुर्ब पाने के लिए कौन सा तरीका अच्छा है? Однажды я спросил у Аллаха, каким образом я могу обрести его приближение. देखें क्या किस किस्म की ख्वाहिशात थी। अल्लाह ताला Вот видите, какие желания овладели этими людьми, говорит Хазур. Хотя они уже имели связь с Аллахом, они хотели еще больше укрепить ее и молились о том, чтобы Аллах сообщил им способ обретения его приближения. खाकसार को अल्लाह ताला ने ये जवाब दिया कि हमारा कुर्ब हासिल करने के दो तरीके हैं, या चंदा दो या तबलीग करो। И Всевышний Аллах ответил этому смиренному: «Для обретения приближения к нам есть два пути: совершение пожертвований или проповедования». Услышав этот ответ, я сказал: «О Аллах, я недостаточно грамотен для того, чтобы проповедовать». पढ़ा हुआ नहीं, मैं तबलीग Всевышний Аллах сказал: «Мы уже научили тебя священному Корану». Когда Всевышний Аллах сказал это, я понял смысл аята. «И не ты бросила, Мухаммад, когда бросил ты, но Аллах бросил». Сура Аль-Анфаль, аят 18. हुई कि वमा रमैता इज़ रमैता। Хазур поясняет: он понял смысл аята, в котором говорится о том событии во время битвы при Бадре, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, бросил в сторону врагов пригоршню мелких камней, и Всевышний Аллах в поддержку ему превратил это действие в сильный ураган, обрушившийся на врагов. तो ये अल्लाह ताला Далее он пишет: कर रहा है। «Это произошло потому, что когда я еще находился в своей деревне, я видел во сне обетованного Мессии, мир ему, который сказал мне: приезжай ко мне, я научу тебя священному Корану». में जिक्र हुआ था और आपने फरमाया था कि तुम कादियान आ जाओ, हम तुम्हें कुरान शरीफ पढ़ा देंगे। अब देखिए कि वादा तो हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने किया Посмотрите, научить меня священному Корану обещал мне обетованный Мессия, мир ему. कि हमने तुझे कुरान शरीफ पढ़ा दिया है।
Но сам Всевышний Аллах сказал мне уже научили тебя священному Корану. Теперь, по милости Всевышнего Аллаха, этот смиренный раб Божий чувствует, что он уже может научить священному Корану того, кто этого хочет. В эти дни по утрам, час или полтора, я учу людей священного Корана в гостевом доме общины. Когда Всевышний Аллах сказал, мы уже научили тебя священному Корану, он также сказал, не читал ли ты в священном Коране повествование об адитах и самудянах? Я читаю людям один раздел и рассказываю людям о том, что бывает с теми, кто ослушивается пророков. Всевышний Аллах сказал мне также, вместе с молитвой используй больше масла. Я спросил его, что означает использовать масло. И Всевышний Аллах через 3 дня ответил мне, больше обращайся с мольбами ко мне в молитве. Затем мне было сообщено несколько фраз на языке пенджаби, в одной из них говорилось: та семья, в которой взывают к Аллаху с мольбою, живет благополучно. А затем я услышал, тот, с кем не общается Бог, не является мусульманином. Таким образом, говорит Хазур, если мы хотим жить благополучно, мы должны больше обращаться к мольбами к Аллаху. Далее он пишет, разве такой простой человек, как я, мог быть одарен возможностью общения с Аллахом без света пророка? Вслед за обетованным Мессией, мир ему, я произношу его стихотворение. Я являюсь той водой, которая снизошла с неба, и являюсь тем светом Бога, благодаря которому день стал сияющим. В следующем повествовании Хафиз Наби Бакш, сын Хафиза Карима Бакши из деревни Файзулла, рассказывает. Я видел обетованного Мессии, мир ему, до того, как он объявил о своем притязании, и я был в числе тех людей, которые первыми дали ему баят обет верности. Хаким Фазлур Рахман, сын Хафиз Сахига, который был миссионером в Африке, пишет о своем отце. Он очень сильно любил обетованного Мессии, мир ему, и когда кто-нибудь просил его рассказать о жизни обетованного Мессии, мир ему, он отвечал: «Я не доверяю своей памяти, и не дай Бог, чтобы я рассказал что-то неправильно о Хазуре». Он работал писарем в отделе орошения и водоотвода. И даже в те трудные дни, в мае-июне, когда ему приходилось много ходить под палящими лучами солнца, он всегда вставал ночью на молитву тахаджуд. И нас он тоже научил ежедневно совершать молитву тахаджуд. В месяц Рамадан, даже в самую сильную жару, он держал пост. Зимой, когда он совершал тахаджуд намаз, он читал священный Коран вслух, и этим призывал своих детей присоединиться к нему. जब रमज़ान के दिन होते तो बावजूद इस कदर गर्मी के रोज़े भी बाकायदा रखते। सर्दी के दिनों में तहज्जुद की नमाज बिलअमूम क़िराअत जहरी से पढ़कर बच्चों को साथ शामिल फरमा लेते। आप खुदा के फजल से हाफ़िज़ कुरान थे। हमें नमाज रोज़े की बहुत तकलीफ फरमाते। По милости Всевышнего Аллаха, он был хафизом Корана, знал Коран наизусть, он всегда настойчиво призывал нас к совершению молитвы и соблюдению поста в месяц Рамадан. Он не только призывал нас к этому, но и очень сильно огорчался, если мы проявляли неусердие в этом. Так и должны поступать родители, говорит Хазур. Если из-за каких-то дел он не мог учить нас священному Корану утром, то учил нас ночью. Нас было 3 братьев. Старшего брата звали Абдур-Рахман, да будет доволен Аллах. Он умер в 1907 году, когда еще учился в Кадиане. Мы с братом Абдур-Рахманом и 3-м братом по имени Хабибур-Рахманом, которому было 13 лет, вместе с отцом и еще с 2 людьми, Хафизом Нур-Мухаммадом, жителем деревни Файзулла, и покойным Хафизом Хамидом Али, в первый раз пришли в Кадиан, когда обетованный Мессия, мир ему, еще писал свою книгу Барахин Ахмадия. После этого мы часто приходили в Кадиан, и мы дали баят, обет верности обетованного Мессии, мир ему, одними из первых, потому что мой отец был одним из тех, кто попросил обетованного Мессии, мир ему, принять его баят еще до того, как он объявил о своем притязании. Я не помню точно, в каком году он впервые встретился с обетованным Мессией, мир ему, и дал ему обет верности, но после того, как он встретился с ним, он стал целиком принадлежать ему.
आप सदमों के वक्त राजी बिल कज़ा का Отец сделал так, что я получил образование в Кадиане. В периоды горя и сильных ударов судьбы он являл пример терпения и проявлял довольство решением Аллаха. В то время как в 1997 году умер наш старший брат, приближалось время свадьбы двух наших старших сестер, и для этого мы приехали в свою родную деревню Файзулла. एक बहन की बारात राहों Один из женихов должен был приехать в Файзулла из поселения Рау около Джаландар. तो अब्दुर्रहमान साहब का इंतकाल कादियान में И когда до свадьбы оставалось 3 дня, наш старший брат умер в Кадиане из-за болезни печени. Мы получили телеграмму из Рау о том, что, может быть, следует перенести свадьбу из-за смерти вашего сына. Но отец ответил: смерть моего сына была решением Бога, которое уже свершилось. Приезжайте за невестой в назначенное время. वालिद साहब ने Таким образом, через 3 дня после смерти своего любимого сына он выдал замуж 2 дочерей. И это было бы очень большим испытанием для такого верующего человека, как мой отец. और लड़की का रुखसाना ले जाए Затем рассказчик пишет: अपने अजीज बच्चे की वफात के 3 दिन के अंदर 2 लड़कियां ब्याह दी जो कि एक दीनदार शख्स के लिए एक निहायत कड़ा इम्तिहान साबित हो। फिर लिखते हैं कि खिलाफत उला और सानिया दोनों Затем рассказчик пишет: во время выборов первого и второго халифа, по милости Всевышнего Аллаха, он не был подвергнут испытаниям и не испытывал никаких сомнений в выборе первого и второго халифов. В повиновании халифов он проявлял ярчайший пример, когда 2 раза уезжал в Африку в качестве миссионера. रहे हैं तो लंबर से पहली मरतबा जब 8 बरस मुतवातर रहा था В первый раз я жил там 8 лет, и сейчас уже прошло 7 лет, как я работаю в Африке. गुजरने के Несмотря на разного рода трудные для него обстоятельства и на то, что я мог оказать ему какую-то помощь, он всегда увещевал меня, чтобы я никогда не проявлял никакого рода нетерпения, и всегда говорил: возвращайся только тогда, когда тебе скажет об этом халиф времени. Сам никогда не обращайся с такого рода просьбами. जब हज़रत खलीफतुल मसीह वापस बुलाने का इशारा Когда он еще работал, он покупал все газеты общины и регулярно платил все взносы. Он много помогал бедным людям, был очень гостеприимным अपने आप से и завещал часть своего имущества в пользу общины. रहे और चंदा बाकायदा अदा फरमाते रहे। गुरबा की बहुत Я завещал также 1/10 часть своей земли в деревне Файзулла в пользу общины. की हुई है और याम मुलाजिम हिसाब Хазур говорит: правнуку этого сподвижника, обетованного Мессии, мир ему, дорогому Умару, сыну Малика Абдуррахмана, Всевышний Аллах даровал степень мученика 28 мая в мечети Модел Таун в Лахоре. У него осталось 2 маленьких детей. Пусть Всевышний Аллах станет их хранителем и помощником. Мы должны молиться Всевышнему Аллаху за всех мучеников, и особенно за жены детей молодых мучеников, и за их родителей, чтобы Всевышний Аллах даровал им терпение и стойкость, и был их помощником, и чтобы Всевышний Аллах устроил замужество этих молодых вдов. अता फरमाया। उसके भी छोटे छोटे 2 बच्चे हैं। अल्लाह ताला उनका हाफिज़ नासिर हो और तमाम शहदा जो हैं जो नौजवान शहदा थे उनके बच्चों और बेवगान के लिए भी दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला और इसी तरह उनके वालिदैन के लिए उन सब का हामी और नासिर हो, उनको सब्र और हौसला दे और बेवगान के जो जवान बेवगान हैं उनके रिश्तों को भी अल्लाह ताला समान पैदा फरमाए। हज़रत मोहम्मद याकूब साहब वल्द मियाँ सिराजुद्दीन साहब Хазрат Мухаммад Якуб, сын Миан Сирадждина, который дал обет верности в 1900 году и встретился с обетованным Мессией в 1904 году, пишет: обетованный Мессия, мир ему, очень любил детей и обнимал их. Я тоже имел честь играть в его объятиях. ज़्यादा जगह अता फरमाते। Лицо Хазура излучало свет, который был светом над светом. В детстве нам казалось, что он любит нас больше, чем наши родители. हमें बचपन में ऐसा मालूम होता था। Когда бы обетованный Мессия, мир ему, не приезжал в Лахор, он обязательно заходил в наш дом. मसीह अलैहिस्सलाम जब कभी लाहौर तशरीफ ले जाते तो हुजूर हमारे गरीब खाने को रौनक Однажды, когда Хазур приехал в Лахор, и мой покойный отец Сирадждин, и 2 моих дяди, Миан Мирадждин и Миан Тадждин, и еще несколько членов нашей семьи ждали возвращения обетованного Мессии, мир ему, после его прогулки, मियां सिराजुद्दीन साहब और перед нашим домом располагался общественный сад, и на дороге перед нашим домом собралась большая толпа бродяг из близлежащих районов. तो मुंतज़िर थे। हमारे Когда обетованный Мессия, мир ему, приехал, он поднялся по лестнице и вошел в дом, а эти бродяги начали бросать камни в наш дом. मोची दरवाज़ा भाटी दरवाज़ा के बदमाश लोगों का बड़ा हजूम था। जब हजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए
Мой отец и мои уважаемые дяди начали советоваться между собой, как им следует, что сделать, чтобы прекратить это. Мой отец приказал своему слуге, чтобы он взял меня на руки и отнес в дом. Да после этого мой отец вместе со своими братьями с большим мужеством бросились на эту толпу и рассеяли ее. Бродяги побежали, но обетованный Мессия, мир ему, сказал им: не надо их преследовать, пусть убегают. मुकाबला के बाद हजूम मुंतशिर हो गया तो मसीह मौला इस्लाम ने फरमाया कि अब जाने दें इनको। एक दफ़ा ये लिखते हैं कि एक दफ़ा बंदा अपने वालिद साहब के हमरा था। हजूर अलैहि सलाम मकान पर ठहरे, जाते हुए एक जगह पर कागज़ कलम दबात रखी हुई थी तो फिर कुछ लिख। В другом повествовании Хазрат Мухаммад Якуб Сахиб рассказывает: однажды мы вместе с отцом остановились в доме обетованного Мессии, мир ему, и я видел, что обетованный Мессия пишет что-то на бумаге, переходя от одной чернильницы к другой. Когда отец попросил обетованного Мессии, мир ему, дать имя его дочери, он дал ей имя Амина бегом. В другом повествовании он рассказывает: когда в детстве этот смиренный вместе со своим отцом приезжал в Кадиан, он имел привычку заходить в комнату будущего первого халифа обетованного Мессии, где он принимал больных. Когда я заходил к нему, он брал меня в свои объятия. И когда мы с отцом приходили в мечеть Мубарак и имели честь видеть обетованного Мессию, мир ему, он усаживал меня рядом с собой и начинал меня расспрашивать о разных вещах. В то время гости приходили в мечеть Мубарак, а Кадиан был маленькой деревней, и трудно было предполагать, что откровения обетованного Мессии, мир ему, исполнятся так, как они исполнились. Мой покойный отец очень любил обетованного Мессии, мир ему, и был одним из его первых слуг. Я своими глазами увидел исполнение слов отца, который сказал, что Всевышний Аллах окажет свою милость второму халифу обетованного Мессии. Хазур поясняет: сподвижники обетованного Мессии, мир ему, дав ему обет верности, произвели в себе такие глубокие и чистые духовные преобразования, установили такую прочную связь со Всевышним Аллахом и обрели такую сильную веру, что никто не мог отвратить их от их веры. Их отношение к вере напоминает отношение к вере сподвижников святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Они поняли и постигли смысл слов обетованного Мессии, мир ему, который сказал: когда Всевышний Аллах создал это движение, Он явил в его поддержку сотни знамений, и его целью является сделать эту общину общиной сподвижников, чтобы еще раз наступило время, подобное наилучшему времени первых веков ислама. Те люди, которые вступают в эту общину, тоже причисляются к общине Ахарину Минкум, сподвижников последних времен. Поэтому они должны снять с себя одеяние ложных деяний и все свое время и внимание обратить ко Всевышнему Аллаху. Как я уже сказал, говорит Хазур, сподвижники обетованного Мессии, мир ему, выполняли пожелания обетованного Мессии и действовали согласно его учению. Пусть же Всевышний Аллах сделает нас такими, которые производят в себе чистые духовные преобразования и сохраняют их в себе. Инша Аллах, если Аллаху будет угодно, послезавтра, даже завтра в полночь начинается Новый год. Пусть Всевышний Аллах сделает этот год приносящим общине еще больше благословений. И пусть Он сам удержит руки противников Ахмадията от злодеяний и даст им способность постигнуть истину. И пусть Он не спошлет на каждого мусульманина Ахмадии и на всю общину в целом неисчислимые благословения. Аминь. После джума намаза мы прочитаем поминальную молитву Джаназа Гаиб по уважаемому Джамаладдину Сахибу, аудитору общины Пакистана, говорит Хазур. Он родился 15 декабря 1938 года в Кадиане. Он был мусульманин Ахмади по рождению и начал служить общине в возрасте 18 лет. Он скончался 27 декабря в возрасте 73 лет. Инна лилляхи ва инна илляхи раджиун. По милости Всевышнего Аллаха он был муссией, оставил часть своего наследства на общине и похоронен на кладбище Башихтима Акбара. Он имел честь служить общине почти 55 лет в различных организациях.
таких организаций, как отдел завещания, отдел по земельным делам, в офисе личного секретаря халифа, в офисе по делам Дервиша Кадиана. В июле 2003 года он был назначен аудитором общины Пакистана и прослужил в этой должности до дня своей смерти. 55 साल अल्लाह ताला ने इनको सिलसिले की खिदमत की तौफीक अता फरमाई। मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ दफातर में काम किया जिनमें निज़ामत जायदाद। Он также имел честь служить общине контролером счетов финансового отдела. Какое-то время он возглавлял пенсионный фонд. फिर बतौर ऑडिटर से जिन्होंने अहमदिया का तकर्र जुलाई 2003 में हुआ और तब वक्त वफात आप इसी ओहदे पर खिदमत सरंजाम देते रहे। Он был тихий человек с благородной душой, всегда был очень мягок и внимателен к своим сотрудникам. बतौर कायम काम अफसर मुहासबत का Он проявлял к ним свою любовь खामोश तबा и सочувствие. जिंदगी बसर करने वाले शरीफ नफ्स इंसान थे। अपने कारकुनों के साथ भी Он также с большой любовью относился ко всем своим родственникам. हर एक के साथ हमदर्दी और मोहब्बत के साथ पेश По милости Всевышнего Аллаха, он был очень мужественным человеком, регулярно совершал все молитвы, держал пост, читал молитву Тахаджуд, खुदा के फजल से बहुत बहादुर пылал любовью к Ахмадийскому халифату, был активным работником и никогда не проявлял лени, всегда отдавал предпочтение делам общины перед своими личными делами. तजद की पाबंदी करने वाले И его служение было пропитано истинным духом посвящения. Он был смиренным во всех своих делах फजल से अपने काम में बड़े и подчинялся всем своим руководителям. जमाती कामों को हमेशा अपने ज़ाती कामों को तरजीह दी और हकीकी वफ़ की रूह के साथ इन्होंने हमेशा काम किया और नहायत आजी से काम किया। अपने अफसरों की जो भी उनके अफसर थे उनकी भी बड़ी इंतहाई इताअत गुज़ार थे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Пусть он простит его и будет милосерден к нему и дарует терпение его детям. Его супруга уже умерла. И пусть Аллах даст возможность его детям продолжать его добрые деяния. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر